очень разные. Мамы все прекрасные. Они это дорогие. И для мам сегодня мы стихи читаем. Это им понравится, мы уж точно знаем. Встану утром рано-рано, тихо к маме подойду. Если спит, мешать не буду, а проснулась, ей скажу. Мама милая, родная, очень я тебя люблю. Быть хорошей и послушной очень-очень я хочу. Нахлестая поведение, постараюсь походить. Ну а ты со мной вместе, помоги такой мне быть. Вам секрет один открою, солнышко живет со мною. Если солнышко смеется, в доме лето не приврется. Если солнышко нахмурится, потускнеет свет на улице. В доме всем необходимы, мама солнышко любимое. Вот оно какое, солнышко родное. Мама лучше 100 конфет, лучше моей мамы нет. Мамочка моя родная, с днем, мам, тебя я поздравляю. Наберу цветов до мамы, ах, как пахнет мой букет. Моя мама лучше всех, Бог мне маму подарил. Чтобы я ее любил, чтобы с людьми, то по сынам, помогай ей быть счастливой. Спасибо большое, спасибо. Я мамой любимой скажу, за ласку твою когда-либо я, мама, тебе отслужу. Дана ты мне милостью Божией, спасибо тебе за труды. Да с Боги я вырасту тоже и буду такая, как ты. Мама лучше всех на свете, знаю все об этом дети. Бог мне маму подарил, чтоб я ее любил. Уважал и помогал, никогда не обижал. Чаще надо вспоминать, почитать отца и мать. Как хорошо, что Бог нам дал таких прекрасных мам. Любите слушать их всегда, Он завещал нам сам. Мы очень любим мамы, вас вы самые красивые. Милее нету ваших глаз, и с вами мы счастливые. Mm-hmm.